Юлка, я тебя поздравляю с днем рождения. Я желаю тебе счастья, здоровья, чтобы у тебя было много подарков и чтобы у тебя было много друзей в садике. И это тебе, Ивашка. Любка, я поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, чтобы ты была такой большой девочкой всегда, чтобы ты потом в школе хорошо училась и хорошо ладила с детками. С днем рождения. Любочка наша уже совсем большая, мы ее сегодня поздравляем с днем рождения. Да. Выросла. Хорошенькой, здоровенькой, красивенькой. И Дарин с мамой. Смотри, что мы тебе дарим. Смотри, что мы тебе дарим. Коляску. Коляску. Коляска большая. Смотри, какая классная. Ты у нас уже большая девочка. Сейчас соберем. Это колесики. Это колесики. А еще, Любочка, еще. Смотри, мы дарим такую тебе куколку красивую. Мы тебя, зайка, поздравляем. Ты у нас такая хорошая девочка. Тебе исполнилось 3 годика. Мы желаем тебе быть такой всегда красивой, какая ты у нас есть, послушной. Вот. И желаем тебе крепкого здоровья. Чтоб ты у нас была самая хорошая доченька. Любочка, эта куколка очень похожа на тебя. Посмотри, какое у нее платьице, розовенькое, как у тебя, видишь? Эта куколка, как твоя доченька будет. Это будет твоя доченька, хорошо? И ты ее будешь катать в колясочке, будешь спать ее укладывать и возить. Посмотри, она очень на тебя похожа, такая же красивая. Да, такая же красивая, как и ты, да? Ты рада? Ну, я очень рада, что ты рада. Ты у нас такая хорошая девочка. Сейчас ты повозишь колясочку с Лялей, хорошо? Папа тебе соберет коляску, хорошо? Сейчас, вот смотри, сейчас колесики оденет. И будешь возить Лялю свою, хорошо? Как ты ее назовешь, Лялю? Как ты ее назовешь? Девочка. Девочка? А как девочке имя дадим? Какое имя девочке дадим? Подумай, как бы ты ее хотела назвать? Как ты думаешь? Может, тебе сестрички помогут ее назвать? Варя! Варя? Тебе нравится Варя? Ну, хорошо. Сейчас, смотри, папа тебе колясочку собрал. Да, классная. Смотри, папа тебе колясочку собрал. Будешь возить, да? Будешь? Давай. Все.